С наступлением декабря в нашу жизнь пришло и сладостное предвкушение предстоящих праздников. Это бесценное время, когда можно расслабиться, а также возможность сбежать от повседневной рутины, в счастливые дни беспечного детства, празднования и семейного единения. Но несмотря на все приятные эмоции, которые способны подарить праздники, существует и обратная сторона этих дней. По мере того, как в нашей жизни происходят разные изменения, мы меняем свой взгляд на предпраздничную суету. Несмотря на все наши отличия и ситуации, которые случаются в нашей жизни, нас всех объединяет одно. Нам хочется счастья, любви и, конечно же, тепла. Надеюсь, что эта предновогодняя видеоистория напомнит вам о том, что именно для вас значит это предпраздничное время. И пусть это видео станет источником чистой и искренней радости. По мере того, как приближается Новый год, в наш дом приходит и атмосфера праздника. Первое, с чего мы начинаем, это, конечно, достаем свои елочки. Уже много лет мы используем елку комбинированную с литыми и ПВХ веточками. И в этом году получилось так, что мы решились и заказали полностью литую елку. И о чем, я думаю, что мы не пожалеем. Полностью литая елка имеет ряд преимуществ. Одно из них это она не осыпается и также за ней легко ухаживать. Даже можно ее мыть. А какие красивые веточки у полностью литой елки! Они практически неотличимы от настоящей, живой. Но в отличие от елочки из ПВХ, полностью литую лучше расправлять в перчатках, так как такие ветки способны накалывать руки. После того, как я тщательно расправила все веточки нашей новой елки, я с легкостью закрепила на нее гирлянду. Оказалось, что на литой елке крепить гирлянду гораздо проще, чем на комбинированной. Под моими новогодними видео я часто встречаю вопросы о моем способе крепления гирлянды. Для этого я записала специальный видеоурок. В нем я подробно показываю всю технику крепления гирлянды, а также по специальной формуле мы рассчитаем, сколько метров гирлянды понадобится именно на вашу елочку. А еще в этом видеоуроке я показываю, какие именно гирлянды лучше использовать, чтобы они давали тот самый королевский эффект и служили нам многие годы. Ссылку на видеоурок по гирлянде я оставлю в описании под этим видео. Как и в прошлом году, я отдаю предпочтение игрушкам в таком винтажном стиле.
Что-то из коллекции советского времени, а что-то приобретенное уже в современное время, но соответствующее этой же стилистике. Больше всего мне нравятся бордовые, золотистые, серебряные оттенки. Именно они придают елке торжественность и какое-то волшебство. Мне нравятся игрушки, которые способны отражать огоньки гирлянд. Именно это придает какую-то сказочность и волшебство той атмосферы, которая присуща именно этим праздникам. И если раньше мне хотелось каждый год наряжать елочку по-новому, то сейчас мне хочется придерживаться какой-то одной традиции и пополнять свою коллекцию игрушек в одном стиле и радоваться тем воспоминаниям, которые они в себе несут. А еще такой подход способен сократить излишние новогодние расходы, которых и без того у нас довольно много. Такие самоограничения идут на пользу и способны настроить нас на новый лад и раскрыть наш творческий потенциал. Ведь если так задуматься, то сколько ненужных покупок мы совершаем, руководствуясь таким утверждением, что да ладно, сейчас Новый год, а ведь эти вещи нам совершенно не нужны и не приносят никакой радости. Все начинается с мелочей, и не тратя свой бюджет на какие-то ненужные безделушки, мы способны накапливать наши средства и приобретать поистине ценные вещи, которые способны облегчить нашу жизнь или, по крайней мере, принести радость. Декабрь — это месяц ожидания чуда и веры в волшебство. Все вокруг создает идеальный образ праздника. Телевидение, кино рисуют нам картинки, как должно быть. Но, как правило, если мы не приложим свой труд, никакого чуда не произойдет. Я слышала много историй о том, что по завершению праздников у многих людей остается чувство неоправданных ожиданий и опустошенности. Зная это, я всегда беру ответственность за волшебство на себя и создаю такую атмосферу, которая позволит мне вспоминать эти моменты ожидания с теплом и любовью. Ведь на самом деле чудо состоит из мелочей. Маленькие приятные сюрпризы, которым так радуются дети и взрослые. Небольшие задания, способные вдохновить и привнести новые краски в нашу жизнь. Осталось не так много времени, и старый год сменится на новый. И, конечно же, это время для размышлений. Но здесь нужно быть осторожным. Ведь если год выдался непростым, то неправильно выстроенные мысли могут привести к самокопанию и сожалениям, связанными с упущенными возможностями, разочарованиями, напряженными отношениями и другими неприятными сюрпризами, что порой подбрасывает нам судьба. Но если же размышлять более конструктивно, то даже самые неприятные события помогут извлечь нам полезный урок, поможет шагнуть в Новый год с надеждой и новым опытом. Подводя итоги, мысля в таком направлении, мы сможем увидеть,
все то добро, любовь и красоту, которая уже присутствует в нашей жизни, и испытать по-настоящему удивительные чувства, которые станут нам хорошим подспорьем в наступающем году. И если вы хотите более подробно поразмышлять о итогах года, задать себе правильные вопросы, чтобы получить еще больше вдохновения, то приглашаю вас подписаться на мою рассылку на сайте. И в письме очень скоро вы получите все рекомендации о том, как же правильно и вдохновленно подходить к вопросу подведения итогов года. А еще заглянув в мое пространство на сайте, вы найдете рецепт этого прекрасного имбирного печенья, которое сейчас мы с вами готовим. Это печенье не содержит в себе глютена и рафинированного сахара, но оно также празднично дополняет атмосферу и создает уют в доме, наполняя его ароматами имбиря и других вкусных пряностей. Однажды в декабре наступает такой момент, когда мы останавливаемся и понимаем, что новогодние праздники уже близко. И когда каждый из нас слышит слова «Новый год», «Рождество», в нашей голове проносится целая карусель образов и ощущений. И сложность в организации идеального праздника заключается в том, что для каждого эти праздники проходят по-своему. Каждый из нас ждет от них что-то свое, часто сам того не осознавая. И если нам кажется, что Новый год потерял всякий смысл, быть может, это случилось из-за того, что мы отмечаем его тем способом, который лично нам кажется пустым и банальным, и не делает то, что важно именно для нас. Несоответствие между желаниями и действительностью может стать источниками реального стресса и огорчения. Именно в этом и состоит главное препятствие, которое нам нужно преодолеть, чтобы научиться искренне радоваться Новому году и относиться к нему спокойнее. Желаю вам счастливых предпраздничных дней и до скорой встречи в новой видеоистории.